Отважное спасение на реке становится приключением, которое меняет их жизнь. Когда Сара и Майк замечают что-то необычное в бурлящей реке Блэкстоун, они и не подозревали, что их шокирующее открытие приведет их к тому, что они столкнутся лицом к лицу с собственной смертностью. Рев реки Блэкстоун наполнил уши Сары, когда она прижалась к илистому берегу. Ее сердце бешено колотилось в груди. Рядом с ней Майк тяжело дышал. Его обычная бравада сменилась выражением мрачной решимости. Им только что удалось спастись от бушующего течения, которое едва не столкнуло их каяки с валуном, но осознание того, насколько близко они были к катастрофе, все еще не давало им покоя. Вглядываясь в бурлящие воды, Сара заметила странный мешок, плавающий среди обломков и крутящихся водоворотов. Сначала она не придала этому особого значения, посчитав, что это просто еще один мусор, унесенный потоком. Но затем ее внимание привлек слабый звук, едва различимый за шумом воды. Он был низким и приглушенным, но безошибочно узнаваемым, слабое, жалобное хныканье. Сара повернулась и посмотрела на Майка широко раскрытыми от удивления глазами. Он встретился с ней взглядом. Выражение его лица было таким же, как у нее. Он тоже услышал это, несмотря на оглушительный шум бушующих потоков. Они оба огляделись, пытаясь определить источник звука. Пока их взгляды метались между рекой и друг другом, их осенило леденящее душу осознание. Хныканье стало почти неслышным по мере того, как мешок уносило все дальше вниз по течению, быстро увлекаемый неумолимым течением. Связь была очевидна. Звук доносился из мешка. «Майк!» Сара ахнула. Ее голос был напряжен от волнения. «Мешок, там что-то живое». Однако Майк был настроен скептически, и ему нужно было убедиться в этом самому. Поэтому через долю секунды он начал действовать. Он выскочил из каяка и помчался вдоль берега реки, не отставая от быстро движущегося мешка. Пока Майк мчался, его слух был напряжен из-за рева воды. С каждым шагом его разум путался, пытаясь осмыслить услышанное. «Этого не может быть», — пробормотал он, прерывисто дыша. Но теперь это было невозможно отрицать. Жалобные звуки действительно доносились из мешка. Время, казалось, замедлилось, пока Майк бежал. Его мысли неслись еще быстрее, чем его ноги. Что это могло быть за животное? Щенок? Котенок? А может, это было что-то дикое? Лисенок или енот? В его голове проносились разные варианты, каждый из которых был более душераздирающим, чем предыдущий. На краткий безумный миг Майк подумал о том, чтобы броситься в бушующий поток. Желание спасти то беспомощное существо, которое было заперто в этом мешке, было непреодолимым. Но как только эта мысль пришла ему в голову, он понял, что это было бы самоубийством. Течение, которое чуть не унесло их каяки, в одно мгновение унесло бы и его. Пока он бежал, из глубин его сознания поднимался мрачный вопрос. Кто мог это сделать? Что за человек был бы настолько жесток, чтобы бросить живое существо в разлившуюся реку? Эта мысль заставила его кровь вскипеть, придав сил для отчаянного бега. Как раз в тот момент, когда казалось, что мешок навсегда унесет безжалостное течение, удача изменила все. Русло реки слегка изогнулось, и мешок подплыл ближе к той стороне берега, где находился Майк. Его сердце подпрыгнуло. Возможно, это был его единственный шанс, но шанс этот был мучительно мал. Майк увидел, что впереди берег реки резко обрывается, переходя в более крутой участок, за которым он не сможет последовать. Сейчас или никогда. Собрав все силы, которые еще оставались в его горящих ногах, Майк поднатужился.
Преодолев последние несколько шагов, он вытянул руку, широко растопырив пальцы, в отчаянии пытаясь дотянуться до мешка. На мгновение ему показалось, что он у него в руках. Он почти ощутил кончиками пальцев грубую ткань мешковины, но затем, как это ни жестоко, течение усилилось. Мешок выскользнул всего в нескольких миллиметрах от его руки. «Нет!» Майк закричал. Его голос был полон разочарования и безысходности. Он резко остановился на краю берега, беспомощно наблюдая, как мешок уносит все дальше вниз по течению, а хныканье снова становится тише. «Ее! Сара!» — закричал он сдавленным от отчаяния голосом. «Возьми каяк! Мы должны поймать его!» В этот момент все прежние страхи Сары испарились. Она не задумывалась ни об опасности, ни об бушующем течении. Ее единственной мыслью было о беспомощном существе, запертом в этом мешке и борющемся за свою жизнь в безжалостной реке. Она решительно кивнула и побежала к их брошенному каяку. На бегу она мысленно возвращалась к тому, как они оказались в этой опасной ситуации. В ее голове промелькнуло воспоминание об их недавнем разговоре дома, наполненном энтузиазмом Майка и ее собственным нежеланием. Ранее в то утро Сара поймала себя на том, что страстно возражает против идеи своего парня покататься на байдарках по реке Блэкстоун. Река, обычно спокойная, сегодня была совсем другой. Проливные дожди, прошедшие накануне утром, превратили ее в бурлящий поток, берега которого были переполнены грязной, замусоренной водой, по крайней мере, так сообщили некоторые местные жители в вечерних новостях. «Майк, я не думаю, что это хорошая идея», — сказала Сара, живо вспомнив то, что она слышала в новостях. «Течение будет слишком сильным, и мы не сможем управлять каяком». Глаза Майка блестели от возбуждения. «Ну же, Сара, где твоя тяга к приключениям? Это именно то испытание, к которому нас готовили в колледже. Только не говори мне, что ты уже подзабыла, не так ли?» В течение получаса он уговаривал, взывая к авантюрной натуре Сары. Вопреки здравому смыслу, она в конце концов уступила, поддавшись энтузиазму Майка и обещанию незабываемых впечатлений. Сара, студентка медицинского факультета с типично осторожным характером, всегда любила плавать на каяках, чтобы отвлечься от напряженного рабочего графика. Но это было далеко за пределами ее зоны комфорта. Рев воды, казалось, заглушал ее обычный голос разума. Майк, бывший байдарочник из колледжа, который любил выходить за рамки дозволенного, нарисовал яркую картину того, как они будут преодолевать бурлящую реку. Именно это качество привлекло к нему Сару, когда они впервые встретились на собрании клуба каякинга в прошлом году. «Хорошо», — наконец уступила она со смесью волнения и трепета в голосе, «но мы будем держаться вместе, хорошо? И при первых признаках настоящей беды мы направляемся к берегу». Лицо Майка расплылось в широкой улыбке, когда он дал Саре 5. «Это моя девочка. Поверь мне, это будет потрясающе». Когда они подошли к реке, выражения их лиц сильно изменились. Саре казалось абсурдным, что Майк может сохранять улыбку на лице и по-прежнему заниматься каякингом, несмотря на бушующие волны перед ними. «Майк, я не думаю, что это хорошая идея», — в очередной раз сказала Сара, с опаской глядя на бурлящую реку. «Течение кажется слишком сильным. Поверь мне, мы справимся», — сказал Майк, помогая ей надеть спасательный жилет. Едва они оттолкнулись от берега, как Сара осознала истинную силу течения. Оно схватило их каяк как живое существо и потащило вниз по течению с угрожающей скоростью. Обломки проносились мимо, угрожая в любой момент перевернуть их. «Майк!» — крикнула она сквозь рев воды. «Это уже слишком, нам нужно выбираться».
Они боролись с течением, напрягая мышцы, пытаясь плыть к берегу. Река. Это была проигранная битва. Река, казалось, была полна решимости удержать их в своих объятиях. Теперь, когда Сара столкнула свой каяк обратно в предательскую воду, ее сердце бешено колотилось, когда она направляла каяк к тому месту, где Майк находился в бурлящей реке. Он опустился на уровень пояса и добрался до каяка, ухватился за борт, чтобы еще больше стабилизировать его, и одним плавным движением запрыгнул на борт. Как только Майк устроился в каяке, его и Сару подхватило мощное течение. Течение реки гнало их вперед с пугающей скоростью, превращая их спасательную операцию в захватывающую дух гонку со временем. Их весла рассекали воду не для того, чтобы набрать скорость, а чтобы проложить опасный путь впереди. Пенящаяся вода была усеяна острыми камнями, образуя естественную полосу препятствий. Сара, стоявшая в передней части каяка, выкрикивала указания. «Поворачивай направо! Нет, теперь налево!» Ее голос с трудом перекрикивал рев реки. Майк отреагировал мгновенно, его мышцы напряглись, когда он вел их каяк через лабиринт каменных образований. Несмотря на непосредственную опасность, в голове у Майка роились вопросы. Когда вода немного успокоилась, он повернулся к Саре, зная, что ее исследования в области биологии животных могут дать некоторые важные сведения. «Сара!» — крикнул он. «Даже если мешок плавает, может ли то, что внутри, все еще быть в опасности?» Сара, постоянно высматривая глазами очередное препятствие, задумалась над вопросом. «Да!» — она крикнула в ответ. «Внутрь может просачиваться вода, и есть риск переохлаждения, плюс удар о камни может повредить ее». «Как ты думаешь, сколько это продлится?» — настойчиво спросил Майк. Сара покачала головой. Выражение ее лица было мрачным. Трудно сказать, может быть, минуты, самое большее час. Это зависит от того, сколько воздуха в мешке и насколько холодная вода. Эта информация только укрепила их решимость. Они сосредоточились на управлении каяком, используя скорость течения в своих интересах. Теперь мешок был уже в поле зрения, подпрыгивая на стремнине впереди них. Он петлял между скалами, иногда исчезая за волнами, но через несколько мгновений появлялся снова. Когда они приблизились к мешку, возникла новая проблема. То самое течение, которое толкало их вперед, теперь грозило унести их мимо цели. Сара, стоявшая на носу каяка, приготовилась к захвату. «Готовы?» Майк окликнул ее сзади. Сара кивнула и протянула дрожащие руки, когда они приблизились к мешку. Ее пальцы коснулись грубого влажного узла на верхней части мешка. На мгновение в ней вспыхнула надежда, но затем мешок ударился о частично погруженный в воду камень, и он не смог дотянуться до него. «Нет!» Сара вскрикнула от досады. Она наклонилась еще ниже, вытянув руку до предела. На этот раз ее пальцы нащупали опору на ткани, но когда она попыталась подтянуть ее поближе, каяк опасно накренился. Вода перехлестнула через борт, и на мгновение показалось, что они вот-вот перевернутся. Майк быстро перенес свой вес, стабилизируя каяк. Когда каяк выровнялся, Сара откинулась назад, переводя дыхание. Мешок снова вырвался у них из рук и поплыл впереди. На мгновение их охватило отчаяние. Риск казался слишком большим, шансы были не в их пользу. Но затем Майк взглянул на Сару и увидел нечто, что придало ему решимости. Несмотря на страх, читавшийся в ее широко раскрытых глазах и дрожащих губах, она уже приняла другое положение, готовая к новой попытке. Момент. Ее непоколебимый дух что-то зажег в Майке. Он почувствовал, как его наполняет новая энергия. «Мы можем это сделать», — сказал он твердым и решительным голосом. Сара кивнула, выражая молчаливое согласие. Пока они продолжали преследование, в голове Майка проносились разные варианты. Внезапно его осенила идея.
«Сара», — позвал он, — «что, если мы попробуем подплыть к мешку, вместо того, чтобы гнаться за ним напрямую? Мы могли бы использовать течение, чтобы собраться вместе. Там». Сара на мгновение задумалась, затем с энтузиазмом кивнула. «Попробовать стоит». Они изменили курс, стремясь двигаться параллельно течению мешка, но у непредсказуемой реки были другие планы. Каждый раз, когда им удавалось приблизиться, внезапный водоворот или выступающий камень заставляли их отклоняться в сторону, и мешок оказывался вне пределов их досягаемости. Разочарование Майка росло с каждой неудачной попыткой. Он сжимал челюсти, борясь с желанием сдаться. Сара, остро ощущая растущее разочарование Майка, ломала голову в поисках решения. Когда они снова приблизились к мешку, ее внезапно осенила идея. «Майк!» — крикнула она, несмотря на усталость, ее охватило возбуждение. «У меня есть идея». Не дожидаясь ответа, Сара осторожно вытянула весло в сторону каяка, направляя его к мешку. Потеря равновесия была рискованной, и Саре пришлось сосредоточить всю свою энергию на том, чтобы удержаться в вертикальном положении. Быстро поняв план Сары, Майк начал грести стратегически. Он маневрировал каяком, используя тонкие грибки, чтобы удержать его на плаву, одновременно приближаясь к мешку. Дюйм за дюймом они сокращали разрыв. Руки Сары дрожали от усилий удержать лопатку ровно. Теперь мешок был так близко, что она могла разглядеть отдельные волокна мешковины. Сделав последний рывок, она рванулась вперед. Ее пальцы сомкнулись на узле на верхней части мешка. «Я справилась!» — воскликнула она с торжеством и облегчением в голосе. Майк издал радостный возглас и быстро бросился помогать Саре закрепить их драгоценный груз. Когда они затаскивали промокший мешок в каяк, то почувствовали, что внутри что-то шевелится. Кто бы там ни был, он был еще жив. Измученные, но радостные, Сара и Майк обменялись взглядами, полными удовлетворения. Они сделали невозможное, но вскоре поняли, что оказались далеко от дома. Когда они перевели дух, Сара огляделась по сторонам, оценивая обстановку. Вещи. «Мы проделали немалый путь», — выдохнула она, все еще не оправившись от пережитого испытания. Они прошли почти 2 мили вниз по течению от начальной точки. Быстрое течение вынесло их на окраину Ривердейла, небольшого городка, через который протекала река. «Но посмотрите, там есть люди. Может быть, они смогут помочь?» — добавила она. Майк кивнул, проследив за взглядом Сары, где пара каякеров готовились спустить на воду свои лодки, явно взволнованные захватывающими течениями. «Давайте сначала посмотрим, ради чего мы рисковали своими шеями», — сказал он, и в его голосе слышалась смесь любопытства и опасения. Руки Сары дрожали, когда она осторожно развязывала узел. Когда она расправила последнюю складку, они оба испытали сильнейшее потрясение в своей жизни. На поросший травой берег вывалились 6 крошечных мокрых свертков меха. Новорожденные щенки, все еще с плотно закрытыми глазами, извивались и слабо скулили на открытом воздухе. Их шерстка была слипшейся и холодной, их маленькие тельца безудержно дрожали. Несмотря на то, что они были измотаны речным испытанием, Сара и Майк нашли новый источник энергии. Осторожно завернув щенков в куртку Майка, они поспешили к другим каякерам. «Извините», — взволнованно позвала Сара, — «нам нужна помощь. Мы нашли этих щенков в реке, и им нужна немедленная медицинская помощь». Каякеры, пара средних лет по имени Том и Лиза, быстро отреагировали. «Боже мой!» — ахнула Лиза, увидев крошечные свертки. «Что мы можем сделать? У вас есть машина поблизости?» — спросил Майк. «Нам нужно как можно скорее добраться до ветеринарной больницы». Том энергично закивал.
Наш внедорожник стоит неподалеку. Мы можем отвезти вас, куда вам нужно». Пока они спешили к машине Тома и Лизы, Сара прижимала к себе импровизированный сверток со щенками. Майк быстро объяснил, как они спаслись на реке. Том вел машину как можно быстрее и безопаснее, пока Лиза искала по телефону ближайшую больницу для животных. «Это примерно в 15 минутах езды», — объявила она. «Я позвоню заранее, чтобы предупредить их о нашем приезде». Персонал больницы для животных в Ривердейле начал действовать, как только подъехал внедорожник Тома. «Приведите их скорее», — сказала доктор Елена Мартинес, ведущий ветеринар, направляя группу в смотровую комнату. Сара и Майк осторожно положили сверток на смотровой стол, развернули куртку Майка и увидели 6 крошечных щенков. Лиза ахнула от этого зрелища, ее глаза наполнились слезами. Доктор Мартинес и ее команда работали быстро, проверяя показатели жизнедеятельности и приступая к процедурам неотложной помощи. «У них переохлаждение и обезвоживание», — объявила она напряженным, но профессиональным голосом. «Нам нужно постепенно согревать их и вводить в них немного жидкости». После нескольких часов ожидания с новой парой, Томом и Лизой, доктор Мартинес наконец вышел из процедурного кабинета с хорошими новостями. Сара прижалась к Майку. Напряжение этого дня наконец-то сказалось на ней. Лиза шагнула вперед и успокаивающе положила руку Саре на плечо. «Вы обе герои», — тихо сказала она. «Без вас у этих малышей не было бы ни единого шанса». Майк покачал головой. «Мы просто поступили так, как поступил бы любой на их месте». Когда адреналин, вызванный спасением, начал спадать, Сара и Майк поняли, что им все еще нужно забрать свою машину с места старта, более чем в 2 милях вверх по течению. «О нет», — простонала Сара, — «нашу машину, как мы собираемся возвращаться?» Лиза тут же подхватила. «Не беспокойся об этом. Мы с Томом можем отвезти тебя обратно к твоей машине. Это самое малое, что мы можем сделать после того, что вам пришлось пережить сегодня». Во время обратной поездки к месту старта пары начали сближаться из-за общего интереса к каякингу. Когда они подъехали к первоначальному месту запуска, в поле зрения появилась их машина. Приятное зрелище после событий этого дня. Том остановился рядом с ней, и Сара с Майком вышли, испытывая смесь усталости и облегчения. Жизнь. «Большое спасибо вам обоим», — сказала Сара, обнимая Лизу и пожимая руку Тому. «Мы не смогли бы спасти этих щенков без вашей помощи. Мы просто рады, что смогли помочь», — ответил Том. «Пожалуйста, держите нас в курсе того, как идут дела с щенками, и если вам что-нибудь понадобится, пожалуйста, не стесняйтесь, звоните». Они сели в машину, оба погруженные в размышления о событиях прошедшего дня и о том, что ждет в будущем 6 крошечных жизней, которые они спасли из реки. На следующий день в середине дня Сара и Майк еще раз посетили клинику. И как? Когда доктор Мартинес появилась в поле зрения, широкая улыбка на ее лице сказала им все, что им нужно было знать о состоянии щенков. «У них все получится», — объявила ветеринар, подойдя ближе. «Все 6, они замерзли и обезвожены, но они бойцы. По нашим оценкам, им около 7 дней от роду». Сара и Майк обнялись, в очередной раз испытывая гордость за свой героический поступок. Тем временем на стойке регистрации администратор внимательно изучила заполненную парой анкету о принятых щенках и нашла ее весьма интересной. После долгих уговоров она убедила их поделиться историей о том, как их пути пересеклись с этими очаровательными щенками. Впечатленная трогательной и вдохновляющей историей, она решила опубликовать видео в интернете, что, само того не ведая, привело пару к мгновенной славе.
В последующие дни история щенков-спасателей из Ривер завоевала сердца по всему региону. Предложения усыновить их посыпались со всех сторон, особенно из небольшого офиса по контролю за животными в Аксбридже. Сара и Майк навещали щенков так часто, как только могли, с радостью наблюдая, как крошечные создания становятся сильнее. Каждый день приносил новые свершения, открывающиеся глаза, первые неуверенные шаги, игривое повизгивание и лай. Тщательно обдумав свой выбор, супружеские пары пришли к выводу, что усыновление щенков не отвечало бы их интересам, и вместо этого хотели, чтобы они росли в условиях, которые могли бы обеспечить их будущее. В результате они обратились в управление по борьбе с животными Аксбриджа, которое согласилось взять на себя заботу о щенках, как только их состояние стабилизируется. Почесывая за ушком самого маленького щенка, которого теперь ласково называют Ривер, Сара удивлялась цепочке событий, которые привели к этому моменту. Простая прогулка на каяке превратилась в приключение, изменившее ее жизнь, напомнив ей и всем, кто в ней участвовал, о том, какое огромное влияние может оказать один смелый поступок. История щенков была далека от завершения. По мере того, как они с каждым днем становились сильнее, их будущее казалось светлым, наполненным любящими семьями и обещаниями счастливой, здоровой жизни. А для Сары и Майка воспоминание о том судьбоносном дне на реке навсегда останется напоминанием о том, каких невероятных перемен могут добиться обычные люди, если они решат действовать с состраданием и отвагой. Какая захватывающая поездка! Что бы вы сделали, столкнувшись с такой сложной ситуацией? Поделитесь своими мыслями в комментариях ниже.